Всем привет! Добро пожаловать ко мне на канал. Меня зовут Виктория. И сегодня у нас парфюмерный обзор летних ароматов. У меня их, конечно, очень много, но я ограничилась теми, которые вот прямо сейчас у меня в ходу, либо планируются. Давайте начнем с моего любимчика. Вот так выезжает скромно. Это Fleur Mask от Нарцисса Родригес в туалетной воде. Мне нравится версия в туалетной воде, потому что она такая с большим количеством бергамота. Она менее пудровая, менее сладкая, в отличие от парфюмерной воды. И я, кстати, заказала этот аромат на Рандеву еще год назад, по-моему, и он до сих пор у них остался, что меня удивило, потому что он снят с производства. У нас уже продается только парфюмерная вода, вот, и там 50 миллилитров стоит 6 тысяч с копейками. Это адекватная цена с моим промокодом. Так, вообще получается 5 с чем-то. В общем, я удивилась, что он еще есть. Что здесь? Здесь, как я сказала, бергамот, такой чайный, то есть он немножечко с горчинкой, он освежающий. Пудру чувствуешь, вот если только вот так вот нос поднесешь, то она прям ощущается. А вообще он в шлейфе скорее такой розово-пионово освежающий. Да, тут есть роза или пион, некоторые говорят, потому что свежий цветок, свежий. Это не какая-то густая такая роза, красная, бордовая, нет. Это свежий цветок розовый. Вообще для меня роза освежающий ингредиент, нота. Вот. Люблю его. И такой вот у меня большой флакон. И я его даже смешиваю с одним ароматом. Сейчас вам покажу. Не знаю, насколько это правильно или нет, но мне нравится эффект. Это аромат Морески Рояль. Кстати, у меня здесь 100 мл, а здесь 75. Тоже с Рандеву. И меня удивила вообще какая-то ситуация удивительная. Вот это все-таки люкс, да, а это ниша. И вот 100 миллилитров этого аромата стоит 10 тысяч, а 75 вот этого 9 с чем-то. Если опять же с моим промокодом, то там может быть даже где-то 8 с чем-то. Удивительная вообще ситуация с люксом и нишей происходит. Что здесь у нас? Здесь опять же пион. Здесь есть ирис, который дает пудровость, и есть сельдерей. Это такая зелено-свежая с кислинкой нота. Она здесь ощутимая, да, но она не делает аромат каким-то овощным. Скорее это цветочно-свежий аромат с зелено-цитрусовой нотой. Вот. И пудра тут ощущается, как здесь, точно так же. Только когда подносишь вот это место нанесения аромата, только в том случае чувствуешь вот пудровость его. А в шлейфе нет. В шлейфе просто свежий цветочный аромат. Тоже его сейчас люблю. Так, надо же нанести. Да, мне просто этот уже сегодня есть. И я думаю, что надо еще и этот. У нас, кстати, вообще невозможная жара. Вот то, как я сейчас одета, я оделась для видео, потому что вообще вот так можно зажариться. Я узнала, что такое по-настоящему невыносимая жара, только живя здесь. Это когда жарко везде, это в тени плюс 35. Это только под кондиционером ты можешь отдохнуть. А если ты на улице куда-то идешь, и я, честно говоря, даже не могу это назвать прогулкой, потому что я в том году шла с учебы, мне 15 минут идти от остановки до дома, и я заходила в магазин, где кондиционер есть. Иногда даже в 2 магазина по пути, потому что я не могла выдержать 15 минут там на почти 50-градусной жаре на солнце. Да и в тени уже, мне кажется, было тогда 40. Ну, в общем... Я человек, который всегда думал, что мне лучше жара, чем холод. Это не так.
Я просто не знала, что такое бывает, что бывает такая жара. Так, давайте следующий аромат. Это диптих от Philosykos. У меня туалетная вода, освежающий, зеленый кокос. Прям тут зелень, как свежескошенная трава. Кокос не сладкий, скорее это кокосовая вода. Вот только что разрубили кокос и чувствуешь вот эту вот свежесть кокоса. Не кокосовое масло, которое я ищу. Сладинка какая-то есть, ну, скорее на фруктовая или опять же вот сладинка свежего кокоса, да, то есть это не сладкий аромат. Древесность немножечко здесь чувствуется. А вообще заявлены тут инжир, лист инжира и дерево инжира. Но кокос я тут ощущаю. Единственный минус вот этого аромата, он очень быстро слетает, очень быстро. Так, у меня вообще тут какой-то винегрет получается, да, и цветочный, и зеленый, ну ничего. Дальше фруктовый аромат пошел, это у меня от Levant, Gritty, Туту, это версия в розовом флаконе, в белом я ношу более прохладную погоду, а вот этот я ношу в жару, и при этом я им пользовалась вот в том году активно, и еще много осталось, я не знаю, видите, нет? Сфокусируйся ты. Ну, надеюсь, вы увидели. В общем, здесь фрукты. Я это чувствую как яблоко, яблочную пастилу. Такое терпкое и кислое зеленое яблоко. И сладость есть, но она не душит, она не приторная. Она скорее как вот эта сладость пастилы яблочной, без сахара. Я ела яблочную пастилу без сахара, вот для меня пахнет очень-очень похоже. И этот аромат освежает. Он никуда не слетает целый день. Я наносила буквально один пшик вот сюда и сюда один пшик. Я его так распределяла. И аромат держался, шлейфил, освежал. Мне даже кажется, что если много нанести, можно себя придушить. Не делайте вообще так. Я тут недавно, у меня был урок испанского онлайн, я нанесла на себя красную Москву. Я ее вообще тоже люблю в жару, но ее в другую подборку отнесла летних ароматов. И это была моя огромная ошибка. Я сидела, и я еще это сделала буквально за минут 5-10 до начала урока. Я сидела, и он меня не душил, но я не могла сосредоточиться вообще на испанском, на каких-то там упражнениях. У меня все вообще ушло в обоняние и в анализ этого аромата. Ой, так, а тут что-то шлифанул, какой-то ирис, какая-то и вот я просто сидела весь урок, пытаясь себя вытащить в занятие, а не в анализ аромата и в его обоняние. Я поняла, что нельзя на занятия, вообще на какие-то такие вещи, где надо концентрироваться ментально, использовать ароматы. Потому что у нас, у парфлюбителей, я думаю, у многих ведущий канал — это обонятельный. И информацию мы часто получаем в первую очередь именно путем обоняния, да. И, соответственно, когда есть что обонять, мы всегда в первую очередь будем это познавать, а потом уже там какие-то ваши испанские с вашими глаголами. Так, дальше. The Queen of Sheba от Tatar Collection. Похож на Good Girl Gone Bad, но, как я говорила, да, вот тут такое открытие разное. Здесь все стартует таким фруктовым табаком, османтусом, персиком, а потом аромат становится как такая фруктово-персиковая немножечко, да, с такими отголосками османтуса, белоцветочности. Но в шлейфе эти два аромата очень-очень похожи. По крайней мере, моя версия. Еще ходят слухи, что разные версии есть The Queen of Sheba, что какая-то там партия прям реально похожа на Good Girl, а какая-то уже не очень похожа. Ну, я не знаю, у меня вот этот. Мой очень похож именно в шлейфе. Good Girl у меня тоже есть в travel версии. Так, Guerlain. Guerlain — это аромат Insolence у меня в туалетной воде, и мне как-то писали, что он похож на земляничное мыло.
Я соглашусь. Только для меня там писали не в самом позитивном аспекте, а для меня это классно. Мне нравится, что это похоже на земляничное мыло, хотя я тут еще чувствую фруктовость и пудровую фиалку. Как будто бы здесь лежат метеориты Герлен, вот эти вот с ароматом пудровой фиалки, и вот это земляничное мыло здесь же где-то лежит. И для меня, опять же, это такой аромат чистоты, да, потому что про уходовые средства. И он очень стойкий, очень шлейфовый, он так красиво летом шлейфит на ветру. Вот все-таки на какую-то жару, где нет ветра, да, какая-то пустыня. Ну, тут такое бывает у нас. Между домами идешь, нет ветра, и вот этот аромат. Хотя, не, я в нем ходила, все в порядке, да. Забудьте, куда эта мысль вела, она в тупике. Хорошо, он освежает, он все равно вот это вот ощущение свежести какого-то косметического средства остается. Шанель номер 5, версия Лё. Это цветы. Тут есть роза, но она практически не ощущается. Это белые цветы, это древесность, это альдегиды и цитрусы. Лимон, бергамот. И как будто бы в аромате есть лед. Лед за счет альдегидности. Такой цитрусовый коктейль, украшенный белым цветочком и со льдом. Вот такой вот классный освежающий аромат, но стойкость у него, ну, такая себе. Его надо обновлять. В базе он не становится похож на минималках, вообще на минималках, на Allure, классическую версию от Chanel. Но это только вот в базе. И не знаю, мне кажется, что больше никто это не чувствует, кроме меня. Напишите. Поэтому летом хочется его постоянно обновлять, чтобы вот эту вот опять свежесть ощущать, а не базу. Хотя база не раздражает, даже в жару. Так, Шанели у меня пошли. Мадемуазель Коко, у меня версия Intense. И я с этим ароматом познакомилась первый раз, ну, я не знаю, лет 20 лет назад. Правда, да, точно. 20 лет прошло. Офигеть. Но я была знакома с парфюмерной водой. Я помню, мне его подарили на день рождения. Я его хотела, я его в шлейфе почувствовала, влюбилась. И мне подарили на день рождения, на 19-летие, кстати. Значит, уже скоро будет 21 год, как я знакома с этим ароматом. Вот. И я его носила в самую жару. У меня день рождения 27 июля. Тогда была тоже жара, и я его стала носить. Мне писали, к чему эта история, мне писали в комментариях, что Вика, как мадемуазель Коко в жару, да как такое возможно? Но я с ним тогда познакомилась, я в него влюбилась в этой жаре, в этот шлейф освежающий, цитрусовый, с пачули в базе. Пачули тут не дает эффект какой-то удушающий. Они тоже работают на вот эту игристость аромата, что он все равно, как ни крути, он освежает. Хотя он очень плотный, очень стойкий. В версии Intense больше фруктов добавлено. Для меня вообще какой-то тут мультифрукт такой проскальзывает. Но все равно ведущие это цитрусы и пачули. Цветы, конечно, здесь есть, но я их явно я бы не отнесла этот аромат к цветочным. В общем, эту историю я рассказала к тому, что, наверное, так бывает. Вот ты познакомишься с ароматом в жару, носишь его, а потом кто-то говорит, ну, я вообще его только могу в холод носить. И ты думаешь, ну как так? Я вообще помню, что мы в жару с ним так дружили, не представляю его в холоде. Надо всегда эти ароматы все-таки пробовать. Я прямо сейчас хожу вокруг коллекции и думаю, что бы мне еще в жару такое неожиданное на себя нанести, чтобы почувствовать то, что в холод не открывается. Шанель номер 5. Опять познакомилась именно в жару. До этого я не понимала аромат, я его обходила, я чувствовала выносящие мозг альдегиды. Я думала, что все, кто его хвалит, делают это просто из
любви к искусству, ну все-таки это Шанель номер 5, это культовый аромат. Я вообще не понимала, как его в жизни применить. Но нанесла на себя, покупала другой аромат, не помню сейчас какой, у меня было увлечение Шанель, и я какой-то пошла покупать, тестить остальные, и нанесла его. Вышла в жаре, и он вдруг зазвучал освежающим таким холодным аспектом альдегидов. Очень красиво. Это даже, это скорее вот правда лед. Это лед, цветы и пудра в базе, и какая-то кремовость, и невероятно красиво, как вот оно все вместе звучит, как оно не дает умереть от невыносимой жары вот этими альдегидами. Тут жара под 50, а ты вдруг переносишься ко льду, к обледенелым озерам. И это просто невероятно, что может сделать аромат. Так, и последний у меня остался аромат от Guerlain. Это Идиль. У меня вообще целых 3 версии: парфюмерная, туалетная и дуэт. Лучше всего в жару заходит, конечно, туалетная вода, потому что там больше такой аспект есть, когда заносишь белье с мороза и вот так проходишься по нему утюгом, и вот этот аромат идет свежести этого белья. Вот там есть такой аспект. Да, и в туалетной воде он звучит громче. Мне кажется, это зеленые ноты такое дают. Потом тут цветы, много разных цветов. И для меня есть какое-то ощущение воды в этом аромате. Но не вот цветы, да, которые стояли в воде, а для меня это больше какой-то пруд. Пруд, там где-то камыши, роса на траве, полумрак, скорее сумерки. То есть для меня это такой аромат немного меланхоличный, но вот в эту жару пронзительную мне как-то эмоционально становится. Вообще для меня этот аромат эмоционально очень подходящий. Он успокаивающий, он релаксирующий, и вдохновляющий, он дает мне силы. Это вот тут чистая ароматерапия работает. Я не знаю, что именно в этой пирамиде меня так цепляет, но для меня это аромат спокойствия и вдохновения. Вот то состояние, в котором я могу что-то создавать, и мне приходят в голову идеи, да, мой какой-то разум, он очищается и принимает идеи, да, которые могут туда попасть. Потому что часто такой шум вокруг, какие-то тревоги, трудно отключиться. Мне, например, надо там сценарий писать, и мне очень сложно сосредоточиться бывает, потому что даже бытовые вопросы какие-то отвлекают. Куда-то я вообще не туда пошла. Ну ладно, кому не интересно, отключайтесь. Расскажу вам сложности творческой жизни. В общем, сложно сосредоточиться бывает. Причем я думаю, что это относится не только вот к творчеству, да, там написание сценариев или что-то такое. Это может относиться и к бизнесу, да, какие-то идеи, потому что быт, повседневность, вот эта рутина, какие-то тревоги по поводу нее или по поводу глобальных вещей, они не дают сосредоточиться, не дают вот оказаться в тишине, где никто тебя не беспокоит, где время как будто бы остановилось. Тебе не надо никуда спешить, и ты можешь спокойно сесть, и вот здесь, в этой тишине внутренней приходят какие-то решения, которые раньше ты не видел, которые на бегу, да, приходят только шаблонные решения, которые часто не подходят к твоей жизненной ситуации или к твоей задаче жизненной, какой-то бизнеса, творчества, неважно. Вот здесь вдруг ты выходишь из шаблона, останавливаешься и начинаешь видеть вообще все с другой точки зрения, и тебе приходят новые идеи, новые решения. Для меня это невероятный аромат. И летом, и зимой, и весной, в любое время года.
он прекрасен. Все, друзья. Вот такой вот у меня получился обзор. Спасибо вам, что вы были со мной. Там у нас спят коты. Они просто удивительным образом реагируют на камеру. Я когда ее включаю, они засыпают. Я не знаю почему. Тихо моя, она убегала от камеры, она боится. Они не боятся, они же могут спать прямо вот в кадре. Но как только я включаю, они спят. Не знаю, все время, что ли, включать камеру, что-то снимать. Они просто тут квартиру пытались нам разнести. Я сейчас вам покажу, как они мило спят. Так, вот они, мои малыши. Уже кто-то уже вообще большой. Максик, видите, он больше, чем Росик. Я, кстати, привыкла называть Росика Росиком, Росом, а не Розой. Вот спят мои крошечки. Все, друзья, проснулся. Ой, сейчас встанут, начнут квартиру разносить на кусочки. Все, друзья, спасибо вам, что вы были с нами. Подписывайтесь на канал, ставьте палец вверх. Я всех целую, обнимаю. Всем пока-пока.